Дорогие друзья, сегодня я обращаюсь ко всем вам за помощью. Дело в том, что мы открываем новый автосервис в Тульской области. Открывать я его буду в одиночку, как и все свои проекты, которые я стартовал. Только по ходу развития проектов ко мне присоединялись люди. Но в этой ситуации сегодня, чтобы ускорить создание автосервиса, я приглашаю вас к сотрудничеству. Если среди вас есть опытный слесарь, который потерял работу или хочет развиваться в области электрики, гидравлики, может быть, он хочет развиваться и вырасти из легкового автосервиса в грузовой, я приглашаю вас связаться со мной. Мы вместе стартанем этот сервис. Первый месяц будет очень тяжело, но это работа не для слабых. Сразу говорю, сервис стартуем с нуля. Рекламу в любой момент я готов запустить. Как только у меня появится человек, с которым мы вместе сможем это сделать в одиночку, мне не потянуть. Результатом открытия этого сервиса должно стать параллельное открытие школы, в которой мы будем готовить диагностов-электриков как теоретически, так и практически на базе этого автосервиса. Поэтому автосервис жизненно необходим мне для достижения целей, связанных с работой школы диагностов. Приглашаю всех, жду ваших откликов. Буду рад любой помощи. Пишите, все контакты под видео. Вот он все хрустит, он даже не тормозит. Как-то очень плохо. И он так долго не может стоять, так как уходит вперед. То есть тормоза вообще не держит. Работа двигателя неровная. Значит, при торможении мы опускаем тормоз резко. Опа. Резко начинаем. Опуская тормоз плавно, он дергается резко. Движение. Тормозим плавно. Резко. В моменте он получается. Раз. Сейчас внешне еще сниму тоже. Отпускаем тормоз, вот сейчас видно, я просто вилы снимаю, чтобы видно было по вилам. Отпустили тормоз медленно, он дергается. Нажали тормоз. Опа, остановился. Все с рывками. Пустили с рывками. Нажали. Нету плавности работы тормоза.
здесь ставили, он там от чего только не сделали, блин. Что только с ними сделали, блин. Глушить, короче, ключник не трогаем. Ага. Просто на кнопку Все нажали, так. заглох, потом ключ уже убираем. Все. Я так понял, что он Резкий очень. резко тормозит, но отпускает. Не тормозит, а именно вот при гидравлике. Вот, И гидравлика резкая. Да, гидравлика главное. Вот это мне не говорили. И вверх, и вниз резкая гидравлика. Ну да, вот сейчас сами попробуйте. Мы смотрели по интернету, так должно быть. И торможение тоже, да, уже ручником тормозит оператор. При остановке именно. Нормально же, я считаю. Бросаешь, он двигается, а там станок стоит без заусов. То есть плавности вообще никакой. Да. Так. Вот такой сам весь дрожит. Вот при движении. Движение. Ничего задет. Так, тормоз нажал, резко дернулся. А отпускаешь тормоз тоже резко? Резко поехал, да? Бегонька. Ага. А давно это произошло? Сам, ну как мы его взяли. Сразу так. Чего только не чинили. Хорошая машина. Сердце радуется, когда движок слышишь. Движок уже перебрали, блядь. Движок перебрали, нифига себе. По дуре, блядь, не работает вот этот, блядь. Ага. Топлива нету, блядь. Они, блядь, эти операторы, чтобы привезти его, блядь. Баллончик, блядь, да. Вот один у нас чечен есть, он на нем аккуратно работает, остальные как не сядут, все роняют. Вот этот баллончик тормозит. Ага. Потихонечку стараюсь заранее тормозить. Ну, видите, товарищи, какая шляпа. То есть опускание, это поднимание. Вот я поднимаю, двигатель немножко притухает. Чувствуется под нагрузкой. Отпускаю, он как бы вроде, ну, как-то неровно он работает. А вот я опускаю сейчас, и она прям падает. Плавности нет. Хотя тут джойстик, он должен плавность обеспечить. Вот этот вот. Я думаю, накрутили гидравлику. Что-то есть у меня такое ощущение, что он душит мотор. Вот прям мотор напрягается. Двигатель перебрали, елы-палы. Охренеть. В общем, они купили его такой. Купили такой. Так, теперь попробуем тронуться. Да, тормоз опускаю. Рывок. Плавности нет, да, действительно. Тормоз опускаю, рывок. Нажимаю, рывок. Только один, говорит, человек может на нем работать. Остальные как сядут, все, вот он весь скачет. Плавности 0. Никакой плавности. Вперед. Назад. Невозможно вообще плавности достичь. Никакой. Все очень резко. Все, в общем, понятно. Ну, я думаю, так и есть. Накрутили. Так, челюсти.
Усирается гидравлика. Мотор притухает аж. Звук идет интересно. Так, вот насос, который поднимает. Надо два стопора разблокировать тут. Насос раз, насос два. Или это не насос? Нет, это не насос. Всего два насоса получается, что ли. Распределитель. Так, вон внизу вижу какие-то провода, соленоиды. Вот. Так, сейчас заведем, посмотрим, как оно, что-то щелкает такое.